Добрый день, а что вы тут, тут роботы? Пробираем. Честно, я впервые на велотреке, никогда раньше не катался. Важно, чтобы такая конструкция была для тех, кто тренируется и в принципе любит покататься в каких-то подобных местах. То есть вы планируете даже а, ну, да, я самому playing. кататься, правильно? Да. -а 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 Но считаете, что вы делаете это для себя? Да. Ну и числе? для других mm -hmm. активистов mm -hmm. подобного Вагин, велодвижения, Ведер, ну, собственно, но, да. такая общая инициатива. А ты катаешься на велосипеде, да. для которого нужен велотрек? Ну, фактически, да. А где ты сейчас катаешься? Вот, по по как, городу. Пока нет... По автор, городу. Да? А где-то за городом есть, может быть, база? трек? Во Львове. Во Львове. И в Харькове. Самые ближайшие... Это Львов и Харьков, да. Этот велотрек э, здесь работала, она на сегодняшний день работает школа по велосипедному спорту профсоюзная, но она как бы числится только на бумаге, то есть как бы как все в нашей стране. Люди есть, персонал есть, э, зарплата получается, а детей неизвестно где они есть вообще. Вот, поэтому вот э, э, и, по, при попустительстве руководства этой же школы поломался этот трек. Но, ну, надежда умирает все-таки последней, поэтому ну, как бы акция это не самая, не, не самая последняя, уже было несколько акций. Во-вторых, собралось довольно много единомышленников, патриотов, не только там страны, но и велоспорта тоже конкретно. И кроме велотрека у нас сейчас очень пошло такое велодвижение, развивается ветеранское, и молодежное, и любительское. Поэтому я думаю, что за счет общественности мы это дело сдвинем с места. Расчитаем. Да, да, да. Ну, потому что под лежачий камень никуда не течет. Вот. Якби будемо забиратися, будемо полкати. Це не буде швидко і це не буде дуже довго. Ми працюємо разом. Міністр, я голова КМДА, голови районів, депутати. Ми спільно, громадськість. Ми спільно працюємо і окрім віри. Є дія не тільки на моя, а коло людей. Знаєте, якщо люди колом взялись за руки, то розірвати цей ланцюжок дуже важко. І ми віримо, діємо. А ви приблизно знаєте, скільки треба буде грошей інвестувати у реконструкцію? Ну, для відновлення полотна потрібно 2-3 мільйони гривень. Угу. На наступні кроки. А для того щоб відбудувати цей комплекс, потрібно значно більше. Але потрібно почати з найголовнішого. Якщо в нас тут буде відбудовано полотно, це вже хлопці займаються, і ми будемо покращувати ситуацію. А з якого бюджету? Це з бюджету з Ага.